Михалыч рисковал, гнал Урал на порядочной скорости, потому что уж очень хотелось успеть вовремя. Впереди еще полсотни километров, а надо еще разгрузиться и назад вернуться. Висевший над тундрой морозный туман сужал видимость почти до нулевой. Да кто в такую погоду в рейс пойдет? Разве что он, Михалыч. Предприятия выпускали технику только в спаре, или день просто актировался. Но Алексею Михайловичу Чугунову доверяли. Опытный водитель с 30-летним стажем, из которых 15 провел здесь, в тундре. Стучали на стыках бетонных плит автомобильные колеса. Врывался в приоткрытую форточку холодный северный ветер. Барабанил по лобовому стеклу крепкий ямальский снежок. Но молчали примерзшие дворники, да отключенный телефон навевал иногда тревожные мысли. Все это прошел Михалыч, ко всему привык. Вот и торопился сейчас. Память подсказала, что сейчас должен быть поворот. Крутой, почти под 90 градусов. Михалыч лихо вошел в него, почти не снижая скорости. Глухой удар эхом отозвался в кабине. Машину подкинуло как на трамплине, и Чугунов интуитивно нажал на тормоза. Морозная пелена под покровом полярной ночи не давала возможности увидеть, что же там перед капотом. Урчал на холостых оборотах мотор, и еле слышно шелестела печка. Медведь? Вряд ли, январь идет. Хочешь не хочешь, осмотреть надо. Михалыч плотнее застегнул душегрейку и, нахлобучив шапку, открыл дверцу. Спрыгнул на землю и... Ноги ударились о что-то твердое. Чуть не упав, Чугунов наклонил и обмер. Под колесами лежал человек. Вроде парень. Михалыч приподнял сдвинутую на нем шапку. Молодой. Откуда ж ты взялся, дурачок? Господи, как же это? Ведь за 30 лет ни единой аварии. В руках появилась противная дрожь. Не чувствуя мороза, Чугунов потянул труп из-под колес. Именно труп мелькнуло в голове. Михалыч появился на Буровой через 3 часа. «Лих ты, Алексей Михайлович!» – довольно констатировал Буровой мастер. «Никак по зимнику шел?» «По нему», – буркнул Чугунов. «По плитам разве что дурачок поедет, а здесь в 2 раза короче». «Оно, конечно!» Этот парень пришел к Михалычу ночью. Просто пришел и стоял возле кровати. Почувствовав присутствие постороннего, Чугунов открыл глаза и замер. А ведь парень просто стоял, мял в руках окровавленную лисью шапку и смотрел Михалычу в глаза. «Прочь, дьявол!» – закричал Чугунов. «Ты чего?» Откинув одеяло, удивленно спросил Васька Сомов, сосед по комнате, протирая заспанные глаза. «Сон, что ли, дурной приснился?» «Сон», – успокоил его Михалыч. «Ну-ну». Сомов укоризненно покачал головой и снова зарылся в одеяло. Чугунов вгляделся в темноту. Парня не было. Получая путевку в диспетчерской, Михалыч уловил разговор 2 шоферов. «Нашли случайно», — говорил долговязому Верзиле все тот же Васька Сомов. «Альферов ехал. Видит? Бугорок на самом повороте. Остановился, разгреб ногой. А там труп замерзший. А неподалеку Нива, капотом сугроб. Видать, скорость не рассчитал, вот и вылетел. Вышел из машины, ну и... Сам ведь знаешь, за полтинник давило». «Да...» Долговязый поежился. «И машины рядом не было, все на приколе стояли». Увидев Михалыча, Долговязый крикнул: «Михалыч, ты в тот день на 50-ку по зимнику мотался?» «По зимнику? А что на бетонке?» «Да парень какой-то замерз. Говорят по телевизору. Молодежь!»
С неделю Чугунов боялся даже думать об основной дороге, да и не выпадал рейс на 50-ку. Но все-таки пришлось. Зимник перемело, почистить не смогли, потому что грейдер встал на неопределенный срок. Вот и увидел Михалыч того самого паренька. Вернее, сначала увидел памятник. Поставили на самом повороте, почти у дороги. «Зачем так близко-то?» – отстраненно подумал Чугунов. «Памятники чуть дальше ставят». Потом увидел паренька. Тот сидел на снегу, прислонившись к памятнику, и смотрел на дорогу. «Чертовщина!» – поежился Михалыч. И уже отъехав, вздохнул. «Ты уж прости, парень». Михалыча не стало через неделю. Как рассказывал всем Васька Сомов, в ночь перед смертью Чугунов долго не спал. И еще, говорит, последний рейс делаю, Вася. Заканчиваю с северами, на землю пора. Когда в диспетчерскую сообщили, что на злосчастном повороте обнаружен Чугуновский Урал, туда срочно выехал директор и милиция. Говорили, что Михалыч не смог притормозить, потому что отказали тормоза. Он прямо с лету врезался в кем-то поставленный у дороги памятник. Как специально, сразу под горкой. Вот и стоят теперь по дороге на 50-ку уже два памятника. Михалычу и тому неизвестному парню. Потому что ни документов на машину, ни паспорта и прав при нем тогда не обнаружили. А памятник буровики поставили, и тот старый восстановили. Судьба. Или что-то другое? А если тебе нравятся истории, что я нахожу любой мой голос, не забудь поставить лайк и подписаться. Ну а если ты хочешь смотреть новые видео первым, не забудь бряцнуть по колокольчику. Всем удачи и пока-пока.